пошел в русское посольство, написал заявление, через 3 дня получил паспорт. Я подумал, ну как-то вот здесь я буду жить. Соответствует моему внутреннему напряжению. Степень сложности, безумия и в то же время удивительной какой-то красоты. А кто герой ваших снимков? Я. Кто же еще? А, да? Фотографии документально вообще разрешено это делать? Нет. За это не платят денег. За это можно получить по голове. И я был уверен, что я сниму, но мне нужен такой кадр. Это круто же. Я не смог сделать эту фотографию. Я ее запомнил. Что думал человек, который делал посмертную маску Сталина? Он сделал слепок, и он остался в истории, этот слепок. Россия – это страна-вопрос. Происходящее вызывает удивление. И я на это удивление реагирую. Я не хочу, чтобы эти люди сходили с ума. А вы думали, я здесь как-то со стороны на все смотрю? А это все ваша техника? Да. А тут еще еда. Единственный мой учитель, он так и сказал, что настоящего мастера заметно по отвратительной технике обычно. Типа, что вот если фотограф с какой-то навороченной треногой такой, классный, дорогой, большой стоит, то, скорее всего, любитель. Я вообще считаю эту дорогу самой красивой, потому что эта дорога была от метро. Вот я здесь, лет 15 я точно по ней шагала. Класс, я не специально выбрал этот маршрут. Вы прям маршрут моего сердца. Да? Угадал, да. А вот я очень люблю речной вокзал, а вы почему любите? Я спонтанно выбрал, на самом деле, случайно. Да? Я все люблю. Город расползается, и там, где раньше были какие-то заросли заброшенные, сейчас уже велодорожки и фонари. И видеокамеры слежения. Вот, собственно, самый, что ни на есть, банальный московский пейзаж. Место, про которое, кажется, что ничего толком нельзя сказать. Меня скорее всегда задевала вот эта рамка, что что-то красиво, что-то некрасиво. Как эта рамка возникает? То есть люди живут в этих квартирах и уверены, что у них там некрасивая квартира, дом некрасивый. И вот они там по некрасивой улице идут на некрасивую работу. Там зарабатывают деньги, чтобы там на 2 недели отправиться в Анапу. И там на пляже с обезьянкой можно уже будет сфотографироваться, потому что там однозначно красиво. То есть там уже есть эта рамка, что это точно красиво. А вот все, что здесь, про это непонятно. И меня как раз эта территория невнятности интересует, потому что вот сейчас даже в парках на самом деле стали знаки ставить. Красиво. Да, именно здесь можно сделать красивую фотографию. То есть прямо табличка стоит такая и значок фотоаппарата. То есть человек идет, и он идет по парку, и там непонятно, красиво это или некрасиво. Вот земля, вот мусор, там окурки, там голое дерево. А потом он приходит, и здесь уже официально обозначено. Можно сделать красивую фотографию, она будет красивой. И я в какой-то момент очень остро в себе это нащупал. То есть я в юности, конечно же, мечтал, конечно же, то есть я думал, что я буду фотографом для National Geographic. Самый предел мечтаний для фотографов — путешествовать по каким-нибудь джунглям, ледникам. И это однозначно красиво. И я съездил в Индию в какой-то момент, сделал там фотографии прямо как в National Geographic. Просто один в один. И ничего, какая-то там была пустота для меня. И я вполне отчетливо для себя как-то это сформулировал, что гораздо более амбициозные вопросы для фотографа — это а что здесь можно снять? Я выхожу на улицу из своего подъезда, и этот же пейзаж, он меня как-то захватывал своей сложностью. Я же в Россию переехал из Эстонии не ради красивой и удобной жизни. Переехал, наверное, за какой-то сложностью. Все как-то Сложно, смотрите, как сложно. Сейчас он взлетит. Да, и непонятно, что с этим делать, как в этом жить. Но без трагедии. У меня никогда не было ощущения какой-то беды и трагедии в этом пейзаже. Нет, просто это что-то банальное, что-то, что именно на этой серой территории невнятности находится. И пробовать это снимать, это исследовать. Но не с позиции такой что посмотрите, как это красиво. Нет, смотрите, как сложно. Сложно и непонятно. Саш, вас считают главным фотографом-документалистом современной России последние 2 года. Считается, что вы тот самый человек, который создал портрет коллективного героя. Мы поговорим о том, кто такой коллективный этот герой, и можно ли создать коллективный портрет.
Но прежде чем мы это сделаем, вы должны выбрать цвет. Я хочу оставить как есть, но, я так понимаю, это запрещенный цвет, да? Почему нет? Цвет разрешенный, это запрещенные слова. Но вам можно все. Вы же документалист. Ну, вот именно. Ну, то есть, вот раз уж речь о документации и как о фиксировании какого-то вот документа, ну, пора же, наконец, людям открыть, как по-настоящему выглядит этот фон. Мне кажется, всем вообще известно, но что если ты можешь менять цвет, значит, это хромакей. Так у меня больше в жизни не осталось секретов. Это будет зеленый. Что такое коллективный герой? Бывает ли такой? Не очень понимаю, да, значение этого слова, что вы имеете в виду. Ну, вот смотрите, про вас пишут, что Гронского интересует пейзаж, а люди на его снимках всегда маленькие фигурки с неразличимыми лицами. Если кто-то все же и выделяется в кадре, фотография все равно ничего не сообщает об этом конкретном человеке. Решает совершенно другие задачи. Она описывает нам коллективного героя. Я бы к другой фразе здесь прицепился. А про какого человека фотография что-то рассказывает? Для меня вот единственная вот фотография, которая вот там внутренний мир как-то человека описывает, это гастроскопическая вот эта шланга, которую внутрь засовывает. Ну, все остальное описывает поверхность. Я не верю в фотографию, которая внутренний мир человека раскрывает. Ну, серьезно, это какой-то фантазм очень странный. Фотография описывает поверхность человека. Ладно, со временем там, у кого-то, наверное, его характер, его внутренние какие-то предрасположенности как-то начинают с возрастом определять мимические морщины. Но не более того. А коллективный герой – это, соответственно, какой-то вот портрет большого количества людей. Я вот в этом теряюсь, на самом деле, в этих координатах. А кто герой ваших снимков? Я. Кто же еще? А, да? Ну, это очевидно же, что все лучи сходятся ко мне. Если вы рисуете схему вот фотоаппарата, ну, то есть это мой глаз, мой фотоаппарат, ко мне сходятся лучи. Конечно же, я в центре. Всех моих проектов в центре я. Независимо от того, где в Норильске снят или в Москве. Ну, как иначе? Вопрос вопросов. Неужели главная жемчужина в истории искусства – фальшивка? Наверняка никто не знает, но специалисты спорят об этом годами. Я думаю, что вы догадались, что речь о картине великого Яна Вермеера «Девушка с жемчужной сережкой». Из-за формы и размеров сережки, а еще из-за расположения бликов на ней специалисты 21 века предположили, что специалисты 17 века сделали украшение из окрашенного венецианского стекла. Популярный в то время способ изготовления бижутерии. Настоящий жемчуг такой формы и такого размера во времена Вермеера могли позволить себе только очень богатые люди. Ведь жемчуг тогда добывали в открытом море, и это было не просто трудно, но и опасно. Так что такого рода украшения могли позволить себе только очень состоятельные особы. Ну а кем была девушка с жемчужной сережкой с картины, мы так и не знаем. Разумеется, жемчуг давным-давно научились добывать гораздо более простыми и гуманными способами, но украшения из него остаются такими же желанными, как и несколько столетий назад. Например, героини популярного сериала «Эмили в Париже», часть которого снималась, конечно же, здесь, в парижском районе Сен-Жермен, весь 3-й сезон носят колье, браслеты и, да, вот такие вот изящные и роскошные серьги с жемчугом бренда Яна Неспера. Яна Неспер специализируется на культивированном жемчуге, то есть таком, который выращивают на специальных подводных фермах. Если вы не знали, то красота жемчуга требует тишины. И самые красивые жемчужины получаются в тихих, чистых и далеких от туристических маршрутов водах. Так получаются кольца, браслеты, ожерелья и, конечно же, серьги. Например, такие роскошные, как мои. Жемчужины, которые расположены в центре украшения, можно двигать по своему усмотрению. Вот так или вот так. Откровенно говоря, теперь мое самое любимое развлечение. Ведь украшения можно менять и каждый раз получать что-нибудь новое в зависимости от настроения.
История украшений Яна Неспер началась в горном районе Шварцвальд, который еще с позапрошлого века считается центром ювелирного производства Германии. Именно там 50 лет назад родилась семейная компания по торговле лучшим жемчугом из Японии, Китая, Австралии и Таити. Ну а в 2010 году на этой базе вырос собственный премиальный дизайнерский бренд, отмеченный главными ювелирными премиями Германии. Таким образом, Яна Неспер сочетает в себе традиции и инновации. Элегантный, чистый жемчуг в минималистическом исполнении легко встроить в любой гардероб и стиль. Кольца и серьги Яна Неспер легко комбинируются с другими украшениями, так что носить их можно и по особым случаям, и каждый день. Переходим по ссылке в описании, любуемся и выбираем. Вот я думал, может быть, туда ближе зайти, чтобы вот там был как сквозь кусты просто уголок такой остается, вот только одного названия этого Крокус Сити Холл, чтобы мы как-то отделились, буквально только один маркер. Ну, если что, можете нас переставить. Все хорошо. Саш, а где грань между попыткой задокументировать действительность и попыткой успеть за действительностью? Вот горит Крокус Сити Холл, там люди, спасатели, огромная трагедия, и нужно вроде как успеть в моменте. Наверное, для меня это не вопрос успеть, это больше про ракурс, который я хочу взять. Я знаю, что событие такого масштаба, оно будет задокументировано. И без вас? И без меня, да. Я как бы спокоен, что оно останется в истории задокументированным. И в то же время я как будто бы и не хочу вплотную приближаться к какой-то вот этой точке травматического разрыва, да, вот, что прямо вот его снимать. Мне как будто прямо не получается на камеру направлять. Но и я приехал рано утром сюда на следующий день. 23 уже числа получается. Да, когда все еще дымилось, но уже, конечно, те журналисты, которые вот ночную смену отработали, они уехали, и было относительно пусто везде. И все равно я не сделал ни одной фотографии самого Крокуса. То есть я со всех сторон снимал все, что вокруг, все, что... жизнь, как она вот вокруг происходит. То есть у меня есть... Вот здесь на льду рыбаки сидели, моржи там ныряли. С работы на работу шли вот там по мосту. И вот здесь с собаками люди гуляли вот по этой тропинке. Там вот дым стелился вдоль реки, там какие-то вообще такие, какие-то были удивительные, пасторальные пейзажи. Мне хотелось ухватить эту границу, на которую всем плевать, всем плевать, но которая как будто ускользает, когда есть отчетливая точка, вот, где произошло событие, вот эта воронка вокруг, она достаточно большая, она больше, чем кажется. Она же на самом деле на всю Москву, вот, на всю страну, вот, Я думаю, на весь мир. А в тот момент, если отвернуться спиной и не видеть Крокуса, и не знать, что там произошло, вот это все было таким же? Или все-таки нет? Для меня, как зрителя, конечно, уже было не таким же. Это, какое-то уже другое состояние пейзажа. Так же, как я в съемках последних 2 лет, я никогда раньше не писал место и время съемки, не указывал, не делал подписи к фотографии. Но теперь я строго делаю это, потому что этот контекст, он заставляет по-другому смотреть. Какие-то обыденные совершенно вещи. То есть где-то люди там шашлыки жарят, но вот это вот Москва 2023, да, или Москва 2024. Я нахожусь в этом в какой-то воронке. Я ее фиксирую, несмотря на то, что внутри кадра ничего как будто и нет, ничего не видно. Я не снимаю новостей, но при этом я документалист. Вот это вот соседство вот какой-то обыденной жизни привычной рядом с территорией травмы, с территорией трагедии, наверное, и есть точка фокуса вот того, что я в последнее время делаю. Но ведь это же и есть очень важная драма этих 2 лет. С одной стороны, нам говорят, что ничего не происходит, все в порядке, все хорошо, а с другой стороны, примерно те же люди нам говорят, что нет, вот идет война. И это такая биполярка на огромном уровне целой страны. Может быть, именно поэтому я как-то прям почувствовал, что это моя задача попробовать это фиксировать, потому что словами как-то стало очень сложно это описывать, и слова стали как прямо противоположные значения иметь. И казалось, что нужно просто выйти и фотографировать, чтобы хоть за что-то можно было ухватиться.
Потому что действительно это какое-то было ужасное состояние, когда вот я дома утром за завтраком вот читаю новости, и я оказываюсь в какой-то невероятной, кошмарной реальности, вот, катастрофы и коллапса полного. И я выхожу на улицу, и там вот, люди просто идут вот с кофе по улицам на работу, там с детьми гуляют. И я оказываюсь в зазоре, когда я не понимаю, а что реально? Что из этого реально? В чем я нахожусь? И я начал «Войну и мир» читать. Там же проблема очень близкая. Толстой описывает какое-то эпохальное событие, про которое мы все знаем уже, как будто бы, да, вот, насколько оно огромное. А как он это описывает? Он описывает это через, какие-то бессмысленную болтовню каких-то не очень приятных людей. А потом вдруг хоп, и какая-то мясорубка адская, вот тоже хаотичная. И там командующий, он ходит и просто делает вид, что все идет по плану, хотя все рушится, вот Багратион там, в первой битве. А потом опять вот эти вот не очень приятные люди, их какие-то бессмысленные разговоры. Толстой же там тоже как будто бы подходит к этой задаче, а как вообще описывать реальность? Из чего она состоит? Она состоит из чего-то, из какой-то поверхности буквально вот. И как будто, не за что ухватиться. Сложно выделить что-то как центральное событие. Да? Вот это выделение, оно происходит потом, уже в следующем поколении, когда людям очень удобно там составлять учебник истории, и они выделяют вот это событие важно, это событие важно. Это событие важно. А внутри события, есть просто какая-то растерянность и вот это ощущение, что не за что ухватиться. А вы можете назвать 3 фотографов, которые на вас больше всего повлияли? Сложно. Я могу назвать 2, которых я ценю больше всего. Это, наверное, Пол Грэм, есть такой, мне кажется, он канадец, и Джефф Уолл. Или Джефф Уолл канадец. Господи, а Пол Грэм... Джефф Уолл, по-моему, канадец. Да, а Пол Грэм, соответственно, британец, скорее всего. Вот 2 человека. Они очень разные, но они как будто с очень разных сторон пробиваются к каким-то очень-очень тонким материям фотографическим. Они не то, про что они снимают, они как раз про какие-то очень тонкие вещи о самой фотографии, о природе фотографии. Что такое фотография? А что такое фотография? Есть вот эти 2 человека, они где-то именно фотографиями своими, а не текстами, не словами, где-то там вот на этой зыбкой территории что-то ухватывают. А так, конечно... фотография – это... Я могу какие-то самые базовые, из учебника физики какие-то, то есть определения. Есть фотоны, они проходят через линзу, они вот каким-то образом фиксируются на какой-то светочувствительном материале, будь то матрица или пленка. Это есть некий отпечаток видимости. И не обязательно видимости, то есть фотографии очень часто регистрируют невидимые же для нас части спектра. Но для нас это как бы отпечаток какой-то видимости. Прокудин-Горский – это важный фотограф в мире истории фотографии? Для России, конечно, да. Для России, для российской истории он важный фотограф. Он же делал выставку, чтобы показать, как выглядит по-настоящему вся Россия. То есть он проехал, и когда он показывал ее императору, император остался очень недоволен, потому что слишком мало славянских лиц. Но на самом деле он без задней мысли это сказал, потому что он действительно предполагал, что большая часть России – это славяне, Волга и березки. То есть точно так же, в общем, был в плену каких-то стереотипов, а реальность его также удивила. Когда я готовилась к интервью и смотрела кучу ваших фотографий, красиво, да, смотрела много ваших фотографий. Куча хорошо, куча фоток, я бы сказал. Куча фоток, да, а можно так говорить? Это же процесс. Не знаю, фотография – это уже кто-то, какой-то искусствовед, уже, который все это в раму повесил в музее, он должен как-то какой-то пиетет дополнительный создавать. А это для меня это такой царапки, как попытка за что-то ухватиться. Это какая-то очень инструментальная вещь. Может быть, я ошибаюсь, но я почему-то думала про Прокудина-Горского, который зафиксировал ту Россию, которая была, и которой больше потом никогда не было после него. Вы фиксируете в момент тоже какой-то глобальной перемены, которая к чему приведет, мы пока не знаем. Я пытаюсь как-то свидетельствовать о том, что происходит, пытаюсь, во-первых, ухватывать какие-то знаки времени, которые в этом пейзаже, именно в московском, возникают. И будет здорово, если это пойдет, не знаю, в учебники истории будущего. Как выглядело это место. Что здесь происходило. И тоже, я не снимаю всю Москву. У меня нет беспристрастности ученого. Я снимаю что-то, что изменилось. И в этом смысле, наверное, мой архив как-то ценен. Это как дневник, только я не умею писать и с текстом очень на «вы».
Ну, я буду вот схватывать то, что я замечаю. Я не про что-то снимаю, я просто вот выхожу и снимаю. То есть и цепляюсь вот этим своим вопрошанием фотографическим. Что происходит, как это назвать, как к этому отнестись. У меня нет идеи, как это развивать, но я просто буду продолжать и снимать. Ну, ты про погоду эту, про про голые деревья. В этом есть какая-то тонкость, но в то же время принято считать, что это, какое-то, плохое время года. Все такое сиротское, голое. Не, ну вот сейчас уже, мне кажется, такое получше время года, потому что в этих почках есть уже жизнь. Обещание вот этих вот листиков. Обещание листиков, да. Я как раз люблю какие-то смежные такие периоды. Ноябрь, апрель, наверное, мои какие-то личные предпочтения. Голые деревья люблю. Это все какое-то прозрачное, видно насквозь. Вот, видите, это что теперь? Класс. Раньше был ЗАГС, я здесь детей записывала. А теперь это центр московского долголетия. И что бы вы здесь сфотографировали? Пока ничего. Ну а что, вот сейчас я сфотографирую вот такие вот мешки в газоне, да, и обязательно же кому-то там примерещатся мешки для тел, кому-то примерещится, что вот я критикую Собянина или наоборот хвалю, скажут наоборот, вот убирают мусор. И мне как раз очень нравится эта координата фотографии, когда, 10 человек могут совершенно разные вещи там почувствовать, увидеть, а я не буду это комментировать. Я просто всматриваюсь и даю повод, как в викторине какой-то. И дальше возникают какие-то интерпретации. А я вообще подумала про то, что вот почки, которые еще не пробились, но уже готовы, а тут написано «Центр московского долголетия», и он как будто бы обещает этим почкам какую-то... Но тут нету почек, тут шипы, если вы присмотритесь. Тут, видите, достаточно большие шипы. Ну, такое долголетие. Жизнь будет тяжелая, но длинная. Да, но это же не только про эту семиотизацию, это же просто про открытость к интерпретации. У всякого изображения она есть. И более того, полностью интерпретировать и описать фотографию невозможно. Там всегда останется какой-нибудь остаток такой неописуемый, неинтерпретируемый. Вообще руины, и заброшки – это первое, чем начинающие фотографы захватываются. Да? И я тоже, конечно. В руинах же сразу есть какое-то ощущение ностальгии. Документальная фотография, она во многом и началась с этого. Юджин Адже в 19 веке снимал в Париже, и он снимал как раз районы, которые вот-вот должны быть снесены. Старый Париж, который перед тем, как все разлинует на эти бульвары, должны были вот-вот снести. И он первым ухватил эту важную составляющую документирования, документальной фотографии. То есть, что бы ты ни снял, этого уже не будет, а дальше будет что-то другое. И это какое-то ощущение ностальгии. У нас, смотрите, сколько фотографов сразу. Этого уже не будет, и какое-то ощущение неминуемой утраты. Оно всегда с процессом фотографирования, оно как-то очень связано. Это же как культурный пласт археологических каких-то раскопок. Там столько жизни, которая вдруг спрессована в какую-то... Будут строить кластер, мне кажется, что будут строить? Комплекс жилой. А что здесь было? Киностудия, Центр научфильм. Ого! А, да? Ух ты! Боже! Вот как интересно. 60 лет стоял. Класс. Мы въехали, 60 лет живем. Ага. Стояли такого здания, как желтенькое, тут стоит. Ага. Вдалеке, здание Да-да-да. стоит. Оно было так, все. И там был центральный корпус повыше. И так то есть он так шел. Съемки постоянно были. Где сейчас так выступ был, туда подъезжали, вход был, центральный вход. И так туда-сюда по этому самому. Мы продолжаем традицию, все вместе здесь поснимаем чуть-чуть. Да, теперь мы снимаем. Да, как уже Я своим послала. посмертный какой-то Я своим послала, выросли дети. Я тут, Да. я въехал сюда, у меня старшему 59, 57, младшему. Они выросли на этом. Они сейчас живут, один там, другой тут, послал им в ужасе. В ужасе? То есть вы думаете в ужасе? Я думал просто как немножко грустно, что что-то изменилось. Но то, что там написано, что будет, такие муравейники стоят. Кто-то будет счастлив в этих муравейниках? В июле 63-го года. Ого, это так. В июле 63-го года этот дом.
ехали. И вот их 4 осталось дома одинаковых. Да. А вот 4. мы как раз хотели поснимать вот эти 4 одинаковых дома, вот как раз. Я говорю, вот они 4 одинаковых дома стоят, остались. Они были самые высокие. Да. Потому Так, что- а вам же каждое десятилетие потом добавляли по дому. Сначала вот там в 70-х пристроили, потом в 2000-х, потом в нулевых. А что было, когда вы въехали? Прям совсем пустота или какие-то деревянные дома были? 4 дома. А вокруг что было? А вот эти 5-этажные хрущевки. А был парк какой-то или деревья, или что? Как это Деревья выглядело? сажали мы. Ага. Деревья А, сажали ну, то есть, в мы. принципе, голая земля была, то есть надо было сажать деревья все, Вот да? только около, где переход через Ленинградку, стояли частные дома. А по ту сторону завод «Кин». Приехал сюда, я врач, работал на этих 5-этажных домах участковым врачом. Всех знали, Ну, наверное. естественно, а муж, он музыкант, ездил в Большой театр, он в артисте в Большом театре. Причем автобус ходил один, автобус от метро «Аэропорт» до Химок. И вот параллельно вот этой улице идет внутриквартальный проезд, который под номером. На нем стояли 5-этажные дома. Вот их снесли, а вот эти дома, которые стоят, там снесли лес, который мы сажали. Так же, как и тут вот по мной. Для меня вот это вот тоже вот деревья, смотрите, вперед. Деревья жалко. Да. Вы родились в Таллине, Да. который еще был советским. Да. А что это был за город? И каким было ваше детство? Ну, мне кажется, какой-то довольно хмурый город. Я очень любил, конечно, все всегда Таллин. И там было кладбище кораблей, где можно было лазить внутри этих кораблей. И оно было прямо вот рядом со старым городом. И какие-то средневековые башни, в которые внутрь можно было залезть. Там еще не было бесконечных вот этих ларьков с янтарем. Какие-то руины, какие-то дома под сносом. Куча каких-то вот странных мест. Мне удавалось как найти очень много таких вот пограничных мест. Ну и он как-то очень стремительно стал облагораживаться, потому что там деньги от туристов – это очень важный источник. Уже после распада Советского Союза? Ну да, еще в наверное. процессе, нет. Ну, еще в процессе распада. Ну, конечно же, там уже к середине 90-х он начал как-то облагораживаться достаточно активно. И я поехал в Россию за Таллином своего детства, более руинированным, что ли. И в Петербург мне, может быть, в этом смысле был какой-то понятный координат, и что вот он больше был похож на Таллин моего детства, чем Таллин. Ой, спасибо. У каждого человека есть уголок земли, который он любит больше других, и к которому он чувствует свою принадлежность. А есть это? Здесь сложно. То есть уголок любви, но тоже он проблематичный и странный. Это Таллин, наверное, вот, то есть город моего детства. Но в то же время там есть очень сильное какое-то ощущение утраты. То есть я чувствую себя очень отдельным. Я не хочу туда вернуться. Ну, то есть я возвращаюсь туда часто, там родители живут. Там это вот как тоже это фотографическое, да, вот это ощущение утраты, оно там очень сильное для меня. Чего-то, что уже не вернется, и чего-то очень близкого, родного одновременно. А Москва как что? Россия? Тут для меня нет ощущения утраты. Я не привязан к этому как-то вот, с детства, наверное, поэтому я достаточно издалека смотрю. Но один из первых моих приездов в Россию, это, правда, не в Москве было, это в Питере лет 18 мне было, собственно, я как-то собрал пожитки в сумку и поехал в Питер. Мой близкий друг, одноклассник, пустил пожить, к себе. Вот, и так, я был такой вполне бездомный тогда, и по ощущениям, и по факту. Вот. И я помню, что я приехал на ночном автобусе, то ли весна, то ли осень, то есть мокрый снег был, 7 утра, и вот такой вот очень, синюшный такой вот рассвет. И всю ночь ехал в поезде, то есть затек, не выспался, и как-то все тяжело. Автобус приезжал к Балтийскому вокзалу, и там вот такая вот лестница, и такой торжественный фасад вокзала, и на лестнице вот головой вниз лежал человек, труп уже. Он, судя по всему, упал, ударился головой, и вот из него прям вся кровь сразу и вытекла. То есть, и он как-то прям вот так, раскинув руки, головой вниз лежал. И в это время вот все люди, которые вот утром на электричку идут, вот они вот так обтекают, как бы его такая вот река людей. И рядом там где-то 2 мента стоят, курят. Я не умел тогда фотографировать, я не смог это сфотографировать. И там был какой-то ларек рядом с чебуреками, и вот я подошел, взял чебурек, пиво, и стало как-то легче, как-то вот. И
И как-то вот это отпечаталось в какой-то фотографии в голове, но я подумал, ну как-то вот здесь я буду жить. Вот это, ну, как-то это вот соответствует моему внутреннему напряжению. Ну, какой-то вот степень сложности, безумия какого-то и в то же время удивительной какой-то красоты, такой в каком-то сложном понимании слова красота. Но это не страшно, это как-то сложно. Вот это другое происхождение тебе позволяет смотреть на это отстраненно. Может быть, может быть. Я вырос в коммуналке, и для меня вот эти вот панельные дома в детстве были, ну, как с подачи мамы, конечно. Были мечтой. Это мечта. Это то, где настоящее счастье, есть свой унитаз, вот, и своя кухня. И я с тех пор так и не могу смотреть на вот эти панельные дома, как на какое-то убожество. Там место для частного маленького счастья маленьких людей, ну, таких, как я. А что у вас за семья? Мои родители русские. Мой отец родился в Эстонии, хотя он русский. Ну, то есть его, соответственно, отец был военный. К искусству как-то особого отношения не имели. Рос я с мамой, в общем-то. У вас была русскоязычная среда, та, в которой вы росли? Абсолютно русскоязычная среда. То есть все-таки я вот из тех русскоязычных жителей Эстонии, который вот вырос абсолютно вот в каком-то сегрегированном сообществе. То есть у меня первый эстонский знакомый появился 18 лет, наверное. В моем поколении так много было. Так, полноценный знакомый, с которым ты общаешься. То есть не продавщица в магазине, которая отвечает тебе по-эстонски, ну и ты можешь что-то сказать по-эстонски, но набор слов, которые ты используешь в магазине, он, в общем, небольшой. Дайте, пожалуйста, вот возьмите. А так, да, занимался в секции дзюдо, это была русская, эстонская секция дзюдо, русская, эстонская секция судомоделирования, вот кораблики делать. То есть какие-то говорят дети по-русски только, а какие-то только по-эстонски? Да, именно так. И, соответственно, ну, то есть был русские детские садики, русские школы, это понятно. Но на всех этапах, и так же, как сейчас, там есть русские фирмы, эстонские фирмы до сих пор, которые вполне себе набирают только в русскоязычной среде или среди эстонцев. Очень четко разделенные сообщества, и очень было сложно встретиться, потому что непонятно, на какой территории можно тогда встретиться с вот людьми, которые живут в соседней квартире, ну, вот, кроме как столкнуться с ними на личной клетке. Но мы же не очень часто начинаем как-то разговаривать и дружить с людьми на личной клетке, особенно если они разговаривают вообще на другом языке. При этом про себя вы понимали, что вы русские? Да. Ну, большую часть детства я проводил еще в Краснодарском крае у бабушки, там, в станице, и там, там не то, что русский, там как бы казак, там как-то было так принято называть себя казаками. И там была совершенно другая... Да, после Таллина там достаточно... в моем детстве там все еще на суржике говорили. Вот сейчас, когда я приезжаю, я слышу в основном русскую речь, может быть, с хэканьем каким-то, но в моем детстве, мне кажется, большинство говорило на суржике. А где вам больше нравилось? Таллин. Но у бабушки был такой большой, достаточно какой-то пустой дом с чердаком. Там мне в доме много мест находилось и в Таллине. А в Таллине, конечно, город в первую очередь. Вот часто странно предположить, то есть вот в 7-8 лет я уже шатался по городу сам, 9, то есть я своего ребенка не отпускал. Не знаю, мне кажется, сейчас ему сейчас 14, мне как-то вот стрёмно, что он один где-то ходит. Кажется, что он же еще малыш. Почему вы решили уехать? Сложно. Но опять как-то почему-то очень сложно. От какого-то одного захотел. Уже нет Советского Союза. Да. Это уже граница. Это, значит, нужны какие-то там куча документов. А я взял русский паспорт себе сразу. Я же гражданин России, если что. Вы не знали, я женат, я русский. А вы думали, я здесь как-то со стороны на все смотрю? Да. Нет, я полноценный гражданин России. Я 18 лет пошел в посольство и взял себе российское гражданство. Почему? Тогда я этому, наверное, меньше значения придавал. И вообще, да и большую часть своей жизни до недавнего времени, как и большинство людей, паспорт для меня проездным документом все-таки был. Не гражданство, не вот это вот родина, что-то еще. Паспорт – это та бумажка, которую показываешь на границе. Но на эстонское гражданство я не стал подавать документы. Там нужно было экзамен сдать. Меня это почему-то ужасно коробило. Я родился в Таллине, я там вырос. И вот сейчас вот какие-то люди, ставят мне условия. Выдают мне паспорт чужака, и вот это требует, чтобы я подавал на какой-то
прошение о предоставлении мне убежища. Ну, то есть в 91 году мы же это прошли, все жители Эстонии русскоязычные. Конечно, меня это возмущало. Когда вам не дали гражданство по факту рождения? Да, конечно. Ну, то есть и разделили людей на граждан и неграждан. Разумеется, сразу же возникли люди, которые подробно объяснили тебе, что вот ты должен, что тебе это должно коробить. Но это действительно покоробило. И до сих пор, мне кажется, это нелепым жестом совершенно, который во многом определил мою нелояльность. Я скептически ко многим вещам относился. И продолжаю относиться. Именно в том, как национальной политики прибалтийских стран. Понятно, что это очень сложно. Тогда мне было как-то все однозначнее казалось. Теперь все, конечно, сложнее стало вдруг опять. Но я это воспринял как несправедливость, какую-то, что вот на каком-то уровне документов я обозначен как чужой в том месте, где я родился и вырос. Понятно, что это педалировалось еще и по телевизору. То есть мы смотрели не эстонские же новости, а русские сразу же. И там нам подробно объясняли, за что и как мы должны чувствовать себя ущемленными. Так или иначе, собственно, я решил не сдавать никаких экзаменов, потому что это еще такое, кому это вам нужны эти документы, а не мне. И пошел в русское посольство, написал заявление, через 3 дня получил паспорт. Все. Можно ли сказать, что в каком-то смысле вы тоже оказались подвержены пропаганде? Да, конечно. Мы все, в некотором смысле, всегда, я до сих пор, как в каком-то смысле, всегда подвержен пропаганде. Если под пропагандой поднимать не конкретно политическую какую-то пропаганду, а вообще какое-то транслирование картины мира навязчивое, то так или иначе, да, я думаю, да. То, где вам круто снимать, это не одно и то же с тем, где вам хорошо жить? Не жить, но время проводить, да, я с большим удовольствием, чисто психологически, мне приятно по каким-то пустырям, заброшкам ходить. Мои какие-то фотографические исследования начались, наверное, с заброшенного завода в Таллине. Близко к центру, там большая какая-то верфь и какие-то около судоремонтные, наверное, ангары. И он был полностью заброшен, я туда ходил, эти руины снимать, там какие-то горы мусора, и мне как-то было приятно там, опять же, что я в дыру в заборе пролезаю и по-другому себя чувствую, мне там чуть свободнее. Потом там познакомился с бомжами местными, которые тебе обустроили жилье, и они искали цветной металл, продавали его, и я их фотографировал. Это какой-то мои первые какие-то опыты именно какой-то проектной фотографии, то есть место, в которое я возвращаюсь, я что-то еще новое пробую снять. Это было на такой отдельной территории. Хотя за забором там почти сразу начинался уже старый город, средневековье, туристы, какая-то совсем другая история. Но еще раньше, в детстве, под окнами у меня стройка была такая, долгострой, Таллинская филармония, новая консерватория. Ее строили больше 20 лет. В детстве я там тоже очень много времени проходил. Точно так же. То есть ты идешь по городу, и здесь одно возможно, а вдруг в дырку в заборе пролезаешь, и ты уже немножко в другом мире. Как в «Сталкере» в зону зашел, да? И в этой зоне уже люди ходят в туалет, не стесняясь. Там дети могут бить бутылки, их никто не поругает. Там можно погибнуть, потому что там можно залезть, свалиться откуда-то там с недостроенного этажа. Карьер, заполненный водой, там можно плот сделать. То есть что-то немножко другой мир. Он как будто сосуществует с обычным. Значит ли это, что фотокамера в руках легитимизирует ваше там нахождение? Конечно. Это повод где-то оказываться, и заодно и смысл. Как будто это уже не бессмысленное их шатание, а я что-то из этого приношу, что-то в свою копилочку собираю. В Википедии написано, что в 1998 году стал профессиональным фотографом. Это меня очень впечатлило. А как это вы так, прям в 18 лет хоп, и стали профессиональным фотографом? С 17 лет я где-то зарабатывал фотографии. Зарабатывал я очень хитрым образом. То есть я увлекся фотографией. Я, разумеется, никуда не пошел учиться, это не для меня. Я пошел в библиотеку смотреть фотожурналы. В Таллинской библиотеке их было ровно 4 штуки. Один финский, немецкий, французский и английский. И все они такие, в общем, на фотолюбителя, конечно, рассчитаны. Так. И в каждом из них был фотоконкурс.
ежемесячный. Там задавалась какая-то тема, и редакционный какой-то материал о том, как эту тему можно раскрывать. Вот. Ну и было понятно, чего они хотят получить в результате. Я стал выигрывать эти конкурсы, там присылали какие-нибудь фотоаппаратики, я их продавал, и, собственно, это был мой источник заработка. И в некотором смысле, ну да, это профессионально занимался фотографией. А потом? Потом какие-то были случайные работы, фрилансерство, а какая-то штатная работа в 2002 у меня появилась. Это журнал «Красный», такой был в Петербурге, про культурную жизнь, культурной столицы. Что такое хорошая фотография? Неизвестно, ну как. Мой любимый пример канонический – это World Press Photo 2009 года, мне кажется. Человека послали с редакционным заданием снимать вот историю про то, как там выселяют обанкротившихся домовладельцев на Среднем Западе американском. А к концу года уже было известно, что вот это был ровно эпицентр, ну, вот ровно та точка, где начался всемирный экономический кризис 2008 года. Ну, то есть фотограф-то в тот момент, когда снимал, он, не знал, что он снял. Он что-то снял, и он снял прикольные фотографии. Вот редактор, тоже точно так же, выбрал фотографии, и редактор их поставил. Но никто из них, на самом деле, не знал, что это за фотографии. Если мы смотрим на это с нашего ракурса сегодняшнего, уже в конце 2008 года было очевидно, что это вообще невероятная, какая-то вот важность и съемка. Но в тот момент, когда она была снята, никто же не понимал. То есть выходит, что дали не за фотографию, а за тему? Нет, в конце 2008 года эта фотография стала невероятно крутой. До этого это была хорошая фотография. Точно так же, отличить плохое от хорошее, да нет, все фотографии в некотором смысле одинаковы. В том смысле, что это вот запись фотонов, попавших на фоточувствительную поверхность. Как давно появились такие огромные билборды? Ты знаешь, я на них не обращал внимания до тех пор, пока на них не появился Путин. Вот когда с этих билбордов стал, смотри, 210 лет вступления русских войск в Париж. Ничего себе, какие праздники. Это праздник, да. А вот сейчас, подожди, у них слоган будет отличный. Это же большой брат с нами говорит. Это же вот сейчас это прям вот как из каких-то фильмов антиутопий. До тех пор, пока это была только реклама продуктов или машин, или банков, как-то мимо меня это проходило, и вообще не приходило в голову снимать. Но сейчас, когда это стало в том числе каналом передачи важной государственной информации, во всем ищешь подвох. Сейчас же очень много рекламы недвижимости, которая обыгрывает эту тему, что нельзя никуда уехать, бери квартиру у нас. А я вчера видела, что мы не летим в Париж, покупаем дачный участок. Да. По Лондону не плачу, покупаю дачу. У меня есть такая фотка у Даниловского кладбища сделана. Или там «Зачем нам другие берега», что-то вот это. То есть очень много этого мотива в рекламе недвижимости теперь. Патриотического. Где-то там пишут, что купи недвижимость у нас и получишь золотую визу, дубайскую или что-то. Это как-то очень конкретно, а некоторые начинают более так образно. А хорошо, что они еще не разговаривают. Они же могут еще и голосом разговаривать. Я думаю, это придет. После этой гиперсемиотизации следующий симптом – это уже голоса в голове. Так что я думаю, мы к этому придем, все неизбежно. Вопрос, который мне задают, что действительно ли Москва теперь такая, как ты ее снимаешь? Нет, я выхватываю какие-то все-таки одну рекламу из 20 или из 10. И все-таки я на что-то обращаю внимание. Информация, которую мы получаем теперь из билбордов, перестала быть плоской, однозначной. Мы ищем там какой-то подвох, второе дно, второй смысл. И от этого уже невозможно избавиться. Просто все начинаешь во всем видеть какой-то подвох или какое-то дополнительное измерение скрытой информации. А у тебя много людей, которые действительно пишут и не живут больше в Москве, не приезжают сюда и спрашивают, а какая Москва, расскажи, какая Москва? Есть такие, многие мои друзья уехали и говорят, что последние 2 года они видят Москву в первую очередь через мою линзу. Но при этом у этих людей случаются когнитивные искажения, того, что они думают, что Москва страшнее, чем она на самом деле, что здесь сразу всех... У всех по-разному. У всех очень по-разному. Кто-то же мне пишет, как же так, ты был классным фотографом, стал путинским пропагандистом. Это меня радует в том смысле, что
Ну, это более безопасная позиция. Что в этом плохого, если меня сейчас считают путинским пропагандистом? Но да, я фотограф, и меня всегда захватывала амбивалентность фотографии. То, что ее можно очень по-разному считать. И каждый внутри своего контекста будет видеть там что-то свое и подтверждение каким-то своим мыслям. А я же просто слепок сделал. Вот. Что думал человек, который делал посмертную маску Сталина? Был он за Сталина, против Сталина, как-то критически относился, как угодно. Он сделал слепок, и он остался в истории, этот слепок. И это изображение очень по-разному можно интерпретировать теперь, в очень разных контекстах. Но кто-то же должен был это сделать. Исходя из того, что вы так много времени проводите ногами, обходя Москву, глядя на все вот эти разговаривающие плакаты, скорее всего, вы знаете про пропаганду чуть больше, чем обычный человек. Как она разговаривает с нами? Большая часть этих вещей, на которые я обращаю внимание, это же не пропаганда, но я на какие-то рекламные плакаты обращаю внимание. Я не думаю, что там есть министерство пропаганды, которое пытается зашить секретные сообщения в рекламу телевизора. Тут обратное происходит, что мы начинаем в каких-то простых вещах замечать сложность, которой там не было, и вчитывать туда какие-то смыслы. И это как раз примет времени сейчас. Очень важно. Например, в день смерти Навального я вышел снимать, и первое, что увидел, просто мне бросил в глаза плакат «Никого лишнего». И такая была реклама элитного жилого комплекса. Я сделал эту фотографию, люди обратили на это внимание. И жилой комплекс обратил на это внимание. То есть буквально на следующий день эту рекламу сняли, ее больше нет. У этого элитного комплекса жилого теперь другой логотип, другая рекламная кампания. Но это же вряд ли это из-за того, что я эту фотографию сделал. Да? Это же люди сами, эти рекламщики, находятся в этом гиперсемиотизированном пространстве, в котором все начинает обретать смыслы, и сами почувствовали, что в новом контексте эта реклама звучит как-то подозрительно, и они сняли. Почему вы снимаете только Москву сейчас и не едете дальше? Ведь понятно, да, что вот эти пейзажи и проникновение войны в бытовую жизнь, оно чем дальше от Москвы, тем более очевидно. Москва – это эпицентр. Меня с трудом хватает, чтобы Москву документировать, а распыляться кто-то дальше. Там, надеюсь, кто-то еще поснимает. А куда делись вообще фотографы? Хороший вопрос. Во-первых, никому это не надо. Журналы не публикуют фотографии про то, как ничего не происходит в Москве. За это не платят денег. За это можно получить по голове. То есть это прям весь набор. Понятно, что на весь 15-миллионный город найдется там буквально, наверное, несколько человек, которые будут готовы потратить свои силы и время на это. Он я такой. А остальные, получается, что ли, или уехали, или не работают? Или не показывают, что делают. Что-то одно из трех. А можно снимать в стол? Да, конечно. Я тоже большую часть жизни снимал в стол. Не в стол, а в смысле, что снимаешь там несколько лет, и собираешь материал, потом его, наконец, вывесил на сайт, опубликовал в книге. Это как раз нормальная работа фотографа. Долго что-то отцеживать, мучиться, собирать, и только потом уже предъявить некий готовый отполированный продукт. То, что я сейчас делаю, то, что утром снял, вечером тут же выложил, это совсем какой-то другой тип работы. Как журнал имени самого себя функционирую. А вас это бесит или вам это интересно? Я чувствую какую-то заметность. Во многом потому, что я делал 5 неправильных решений. На 5 развилках выбрал неправильную сторону. Вообще, чем дольше я остаюсь в Москве, мне кажется, что я как будто я в казино, и я продолжаю ставить на красное, потому что сколько можно, чтобы все время черное выпадает, а оно все время выпадает черное. И кажется, что не может же быть, что 20 раз подряд будет черное, а оно 21 выпадает. Думаешь, а что делать-то? Уже инвестирован, кажется, что не может быть, что будет как-то все так продолжаться. Удается сохранить эту политическую нейтральность? Или все-таки Нет, мне кажется, я предельно ангажирован. Если раньше мне всегда казалось, что у меня какая-то есть амбивалентность фотографии, то теперь мне кажется, что мои мнения прорываются в фотографию. И поэтому я рад, что возникают разные мнения, что люди по-разному очень
их читают. Все-таки фотография действительно чистая видимость, в некотором смысле пустая видимость, которая требует интерпретации зрителя. Зрителю, чтобы что-то сказать, нужно обозначить свою позицию, обозначить свои координаты. Он проявляется в том, как он видит фотографию, как он ее описывает. И фотография в этом смысле больше как инструмент как раз этого проявления положения зрителя. То есть если человек вот видит мои фотографии и говорит, ну вот, как ужасно, почему, вот, зачем же вы вот очерняете нашу действительность, это некрасиво. Красиво это вот когда березки, это когда вот Волга, и солнце светит. И человек же тоже в этот момент обозначает свою позицию. Вот как если бы он про свою жену, например, говорил, что вот я очень люблю свою жену, но вот исключительно вот когда вот она накрасится, прическу сделает и платье красивое наденет, вот и, может быть, живот немножко так вот втянет, да, и вот тогда очень люблю. Тогда очень, а так нет, так не очень. Ну, как бы это же, он же обозначился в этом своем, отношении к жене, да, и он как-то прояснил то, что он называет любовью тогда. То есть он больше гораздо обнажился, чем я, в том, что он сказал, что вот эти вот виды Москвы – это некрасиво. Я вот жену люблю, вот даже когда она простуженная, там, не знаю, с красным носом, сопливая. То есть, как для меня это вот координата какого-то более сложная, чем какая-то вот радостная видимость. Вообще, описанные в литературе случаи, когда с человеком начинают разговаривать надписи. Самый яркий, самый крутой пример – это описание того, как Анна Каренина едет бросаться под поезд. То есть там 7 страниц до этого с ней разговаривают надписи. Это не депрессия, это психоз. Когда вот разговаривают с вами надписи, это психоз уже. Можете вспомнить тот момент, когда с вами стал разговаривать окружающий пейзаж? Нет, я бы не вспоминал те моменты. Но когда я фотографирую, все-таки это не то, что он со мной разговаривает именно буквально, но я понимаю, что у этого появляется какая-то многослойность, которая изначально там не закладывалась. То есть у меня нет вот этого психотического эффекта, что со мной конкретно разговаривают. Я вижу, что усложняется контекст. Вдруг появляется тот контекст, который там не закладывался, и это нужно ухватывать. Вот, что в этом времени, вот в этом месте вдруг изменяется контекст. И какая-то случайная даже реклама может что-то новое как будто значить или намекать на что-то другое. И вообще, что мы живем в пространстве, в котором рекламы намекают. А это пространство цензуры, в первую очередь. Если информация цензурируется, значит, все, что попадает в публичное поле, оно каким-то цензором уже отсмотрено. И мы прекрасно понимаем, что в Москве случайно никакая надпись на улице не может появиться уже. То есть какой-то орган, там муниципалитет или где-то еще, который отсматривает, какую рекламу можно повесить. То есть нельзя просто купить билборд и повесить там какую-то отсебятину. Вот в нынешних временах это становится более и более напряженным. Соответственно, каждый человек понимает, что вот все надписи на улице – это что-то выверенное, это что-то, что не просто так. Если не просто так, значит, там есть какой-то дополнительный смысл. То есть понятно, что это такая тоже паранояльная, конечно же, линия. Я чувствителен к этим скрытым смыслам. Но пока, слава богу, конкретно со мной вот именно билборды в буквальном смысле не разговаривают. Все-таки граница пока еще есть. У меня есть еще ощущение, что вот эти рекламные щиты, которые светятся, то ли они лампочкой поменяли, то ли они как-то ярче стали. На фоне серого города, понятно, да, что в Москве там с сентября по апрель, в общем, серо. Они выглядят ярче и бросаются в глаза. Скорее всего, это оптическая иллюзия, но изменилось место, изменился контекст. И в ситуации цензуры любой текст, который мы видим публично, он уже воспринимается как вот большой брат с тобой говорит. То есть это уже не просто случайные слова, это не просто вот какая-то случайная реклама холодильника, это там может быть больший смысл заложен. И мы очень чувствительны стали к этим словам, которые в публичном поле попадают. Вряд ли изменились сами рекламы, очень изменился наш глаз. Я Москву снимаю, наверное, с 2008 года. Но это были другие истории. Конечно. То есть изменился характер самой съемки, изменились, конечно же, точки, на которые я обращаю внимание, что меня задевает, что пытаюсь выхватить. Для внешнего мира ваши фотографии имеют один важный недостаток. Там надписи по-русски. Да. Как вы собираетесь это переводить или помогать им понять? Вы не будете переводить? Не собираюсь. Мне кажется, этот проект невозможно переводить. И он не адресован не русскоговорящим людям, то есть людям, которые не понимают по-русски. Объем контекста, который нужно было бы переводить, он совершенно невообразимый.
какой-то ограниченный контекст давать было бы нелепо. Не вижу ни смысла, ни возможности его как-то перевести. Была ли какая-то из говорящих надписей, которая вызвала у вас сильную по-настоящему эмоцию? На Новом Арбате большой горизонтальный светящийся экран, где была такая формулировка «Россия – страна победителей». И потом вот в формате как вот такого прокручивающегося барабана менялись фамилии, собственно, победителей. Там Жуков, Ушаков и так далее, и так далее. Их там было довольно много. Но в какой-то момент я там просто остановился, и так получилось, что вот видел только первую букву и последнего слова. Так получилось, что там Россия – страна П, страна Ж, страна С, страна У, страна М. Ну, то есть, какое-то как вот бесконечное такое вращение, как, когда ты не знаешь, как бы, что это, ну, Россия – страна что. Вот эта надпись меня в восторг привела, потому что это действительно какая-то очень точная. Потому что Россия – это страна-вопрос. Как ее определишь? Она вот соскальзывает, вот это определение. Как в поле чудес. Вращайте барабан. На камеру-то не так-то просто сфоткать что-нибудь. Ох. Мой друг-коллекционер попросил меня как-то artist statement написать, что я имел в виду своими работами, а я никогда не мог ничего внятно сказать, потому что, смотрите, и все, как бы, чего тут говорить. Все мои фотографии делятся на 3 цикла. Что это такое? Что это, блядь, такое? И это еще что, блядь, такое? Вот. Я фотографирую не потому, что у меня есть какое-то вот мнение или какой-то ответ, что это все значит, а скорее просто вот мой глаз цепляется, и у меня вот есть вопрос, что это такое? Вот что это такое? Вот сейчас конкретно это к первому циклу относится. То есть у меня нет никакой эмоциональной реакции. Мне интересно, почему вот этими вот полицейскими барьерами вот оградили вот какие-то бетонные глыбы. Это какая-то элегантная городская скульптура получилась. Она сложная. Или вот эти вот барьеры тоже интересно. Они как вот на контурной карте. Вот граница нарисована, а это как будто вот та самая граница, только вот вживую. Вот как она. Как дети, да, что-то как будто. Да. Здесь наше, там ваше. И они как бы указывают вот туда. И вот что это такое? Кстати, да. А посмотрите, как это сверху смотрится, как воздушный змей сверху смотрится. Да. Вот тоже красиво, да. Я, конечно, очень не люблю, доставать фотоаппарат в присутствии дворников, еще что-то, потому что они совершенно однозначно это интерпретируют как, что я что-то заметил, какую-то их оплошность, и буду жаловаться. И у них обычно такие лица говорящие, что опять не так. Но мне нравится замечать, иногда стою на каком-нибудь пустыре, долго с камерой, жду мизансцену, чтобы там машина отъехала или там как-то люди появились. И просто стою с камерой в какое-то такое пустое место. И люди часто останавливаются и начинают всматриваться, то есть, что там происходит. Ищут там какое-то событие в этой картинке, а его там, нету в общепринятом понимании. И это круто, это же есть какая-то форма коммуникации, то есть у людей остался вопрос в результате, что там можно снимать. Иногда подходят, редко, правда, но подходят и спрашивают, что вы снимаете? Да, что вы снимаете? Я говорю, красиво. А что здесь красиво? Это довольно содержательный разговор, на самом деле. То есть я достаю камеру и обычно показываю, смотрите, вот здесь дерево такое, дом, здесь какая-то пустота, это какой-то печальный пейзаж. Вы же не всегда, только веселую музыку слушаете, иногда слушаете грустную какую-нибудь, хочется послушать. Также и с фотографиями. Иногда же хочется посмотреть на какую-то печальную фотографию. Очень-очень быстро люди понимают и соглашаются. А такого не снимаю, берите камеру, у вас нет? Там иногда на том же пустыре есть компания пьяная, шашлыки жарит, и я фотографирую. Точно такой же разговор происходит. Люди точно так же очень быстро. То есть начинают все что ты снимаешь, там подбегают. Быстро очень удается объяснить, посмотри, это красиво. Смотри, дым идет от мангала, и он так стелется, и все, и как бы люди так рубаются. Правда, продолжение становится такое, а давай сейчас нас с пацанами сфоткай. Давай сфоткай. А почему вы не снимаете людей, кстати? Почему? Я снимаю, у меня дофига людей. Мне все говорят, что не снимаю людей. У меня в каждой фотке люди. Нет, вы не снимаете портреты. Я отличный портретист. Я снимаю иногда портреты на заказ. И жену, я понимаю, вы снимаете. Есть люди, которые как-то это ценят даже. Но нет, для себя я портреты не снимаю, я не подхожу близко. Чаплин сказал, что крупный план – это всегда трагедия, а общий план – это всегда комедия.
это глубже, чем может показаться на первый взгляд. И с очень разных сторон можно зайти на эту цитату. И в некотором смысле вот это удаление, оно как будто чуть-чуть ироничное, но такое вот принятие какого-то. Вот. Все вот как-то так вот нагромоздилось, и человек еще в этом как-то вот пытается вот найти себе место. И принятие какое-то происходит для меня. И что это какая-то сложная гармония, не такая вот гармония, как вот радостная и простая, а вот какая-то едва уловимая, мучительная, может быть, но вот что-то там, к чему-то можно присоединиться. А «Пастораль» вы любите больше всех, да? Ну, она самого большого размера напечатана, такая самая торжественная. Сейчас, я какую-то хотел выбрать. Вот странная фотография. Вот я все хотела спросить, что там происходит? Это что траву говорит? жгут просто, ну это же как... Траву жгут? Вы давно не были в России, что ли? Нет. Ну траву же весной. Это просто, я смотрела в интернете картинки, и было неочевидно, что это костер. И я там думала сначала, это лампочки, или это, не знаю, какая-то конгломерация светлячков, или что? Нет, это просто горящая трава вот на пустыре. Единственная ночная фотография из всей серии какого-то такого уютного ада, как будто, да? Да-да, девочка в розовой курточке. Нет, это пластиковый мешок просто валяется. Так я обнаруживаю уровень своего зрения. А это тоже место? Нет? Нет, это спасайся, это в другом месте. Но они просто как-то соединились по пластику. А дома почти одинаково раскрашены. Вот эту еще очень люблю. Тут, на самом деле, вот мне вот этот человек больше всего нравится. Он, такой есть эталон романтической живописи. Там вот путник смотрит со скалы. Вот там у него просто такая же поза. Ну и тут у каждого какая-то своя маленькая история. Вот, ну, вот здесь вот девушка с парнем, а здесь девушка с пивом. Ну, как-то вот и все так складно, и дети, и как-то все... А вот вы про них думаете, про каждого в частности? Нет, или я же не сумасшедший. Ну, в смысле, чего там про каждого в частности? Ну, они как-то расположились элегантно вот какой-то. Я вдумываться буду в каждый. Ну, по Станиславскому. Да, рассматривайте, что эти, а кто кому. Ну, наверное, ты когда ретушировал, вот, ну, надо же от пыли очищать вот этот негатив большой. И тогда уже там все крупно разглядываешь, тогда как-то очень подробно. Ну, вот так может часами стоять, только нужно теплее одеться и еще иметь с собой что-нибудь выпить. А вот там и лежаки, да, и выпить, да, все это, да. Вот я все время думаю о том, сколько люди пропускают, пялись в мобильные телефоны. А раньше, когда не было телефонов, они не пропускали все это, мне кажется, точно так же. То, что ты видишь часто, становится слепым пятном естественным. Мы как будто это видим, но не регистрируем. Точнее, регистрируем, но как-то иначе совсем. Какие-то перемены регистрируем, и они вызывают тревогу. Ну, вот как эта женщина, ее вряд ли волновал как-то особо центр научный фильм, но вот его снесли, и это утрата, это ужас уже. Она использует слово «ужасно», да, что какое-то ощущение ужаса, хотя что там ужасного? Ну, то есть это был старый дом, его построят новый. Интуитивно кажется, что вот в этом разрушении есть какой-то ужас, а что там ужасного? Это же, ну, то есть, я не в том смысле, что это прекрасно, а в том смысле, что именно создает ощущение ужасности. Просто резкая перемена пространства. Вот такой пример иногда привожу студентам. Реальный случай, просто я обратил на это внимание. Пришли гости в какой-то момент ко мне домой, и на кухне не хватало стульев. Я взял один стул из спальни, вечер продолжался, и в какой-то момент я снова зашел в спальню, и я чувствую, что что-то не так. Вот что не так в этот момент? Я не увидел отсутствие стула, что я вспомнил, что стула нет, да? Но я понял, что что-то в комнате не так. То есть у меня в голове, значит, была какая-то фотография спальни. Что я увидел? Но я испытал что-то тревожное, что-то не так в комнате. Спальня – это ведь не то место, где я всматриваюсь. В окружающее, да? Это спальня – это слепое пятно, я ее не вижу. Я помню, вот здесь кровать, здесь шкаф, и все. Там я никуда особо не смотрю. И тем не менее есть какая-то фотография, и изменение этой фотографии вызвало какое-то ощущение смутной тревоги. То есть, иными словами, нас пугают перемены, и нас никогда не радуют... перемены в слепом пятне. То есть в том, что было настолько привычно, что мы перестали замечать, и потом вот хоп, что-то изменилось, и это воспринимается как утрата.
личная утрата какая-то. Это больше, наверное, про какую-то психологию, чем про реальность вот, социальную, что стало хуже там, или еще что-то. Ну, того, что дом снесли, не стало хуже. Ну, построят новый. Все эти дома были когда-то построены, но и на их месте что-то другое стояло. Или деревья какие-то другие росли. Ну вот где-то здесь, если вот встать Так. и вот сюда смотреть, то вот весь набор элементов повторится еще 2 раза. Да? Мусорка, трансформаторная будка, дом 60-х, вот эта круглая башня 2000-х. Те 2 на 3-м точке исчезнут, те 2 башни, они повторяются 1 раз только. Вся вот эта конструкция повторится еще 2 раза, включая мусорные баки, вот все дома. Я предлагаю взять за ориентир вот эту круглую башню, ее вот эту правую сторону по центру кадра, если поместить, и запомнить высоту этой башни. И тогда, если по ней вот все 3 места отцентровать, то они будут очень таким странным мерцанием. А это случайность? В смысле архитектурная или... Да, то есть это люди продумывали, чтобы это все повторялось? Я думаю, нет. Я думаю, сначала вот они построили вот этот с 60-х кирпичный дом, потом добавили, вот, не знаю, вот в 70-х, наверное, вон те башни, потом в нулевых вот эту 17-этажку построили, и потом в 2000-х вот построили вон тот комплекс и вот эту башенку. Как археологические слои. Да, и мне очень нравится, что здесь как бы почти все этапы советского градостроительства, вот они как-то вот повторяются. Когда я снимаю повторы именно, меня захватывает больше не социальный какой-то контекст, не исторический, не архитектурный ни в коем случае, а какое-то галлюцинаторное ощущение, когда ты видишь почти одинаковые 2 картинки. И вот в этот момент зрителю, как мне кажется, не совсем понятно, это одно и то же место, или это разные места, или это вообще фейк какой-то. Человек начинает смотреться, искать подсказки, что, может быть, по деревьям будет понятно, что что-то было раньше, что-то позже. Потом он видит, что, нет, невозможно, деревья совершенно разные. И вот этот момент фрустрации и какого-то для меня ощущение подвоха фотографии. Фотографии, которой мы привыкли доверять, до нейросетей мы привыкли доверять, вот, она вдруг как-то, что-то не сходится. И там ощущение какого-то сомнения, которого вроде фотографии быть не должно, потому что фотография что-то фиксирует гарантированно, как будто бы, да, что вот этот самый слепок, его можно по-разному интерпретировать, им можно как-то обмануть тебя, но то, что это слепок, это как бы не подлежит сомнению. Вот эти повторяющиеся элементы, они про сомнение. Здесь нет трансформаторной будки, да? Да, здесь нет трансформаторной будки, столб чуть-чуть дальше. Вот тот полукруглый дом выезжает из-за 17-этажки, а в остальном вот более-менее... А как ты это понял? Google карта, как иначе. То есть какие-то вот повторяющиеся узоры в пейзаже, их нужно смотреть вот на карте и потом уже ходить, искать точки, где все это разворачивается. Я когда очень долго пытаюсь объяснить вот концептуально, что я вот здесь хотел получить, какой человек часто вот меня долго-долго выслушивает, он говорит, это как с легким паром. Как бы да, но на самом деле не совсем. То есть это часто соседние микрорайоны или очень близко расположенные комбинации. То есть это не в том смысле, что я в разных городах что-то нашел. Это больше про какое-то вот восприятие отдельно взятой картинки. Их должно быть там 2, 3, 4, и между ними возникает какое-то напряжение. Кстати, моя жена вообще как-то не понимает этой серии. Она смотрит на триптих обычно и говорит, а вот мне вот это левое нравится. А для меня это просто, для меня нету никакой ценности в отдельно взятой фотографии здесь. Для меня вот как раз какой-то зазор между этими фотографиями, такой напряженный, как раз вот их вот какое-то мерцание, оно работает. Но мне и хочется на территории какой-то вот банальности и нормы, больше вот что-то выяснять. Не так давно была публикация тоже в одном интернет-издании, и там, как обычно, такая подводка кликбейтная такая. Вот, Александр Гронский снимает город так, как вы его раньше никогда не видели, что-то такое. Вот. И там комментарий был прекрасный, меня больше всего захватил. Город как город, фотки как фотки. Для меня это как комплимент, но что я никак там ракурсами и светом ничего вычурного не делал, снимал действительно вот приблизительно, как это выглядит обычно. Мое содержание, значит, оно за пределами вот каких-то приемчиков, модных. И с этим человеком как будто у меня возможен какой-то, дальше диалог, разговор. Да, ничего вроде нету, а что же там есть? Так, здесь вернулась трансформаторная будка.
Так. Исчезли 2 башни вот из 70-х, такие серенькие. И вот это какое-то полукруглое вот здание, которое должно было за 17-этажкой вот этой стоять. Вот, а так все остальное вроде на месте. Фонарь, мне кажется, другой здесь Другой поставили. фонарь, другой. И вот этих вот штук, таких столбиков нету вот здесь. Но в целом, если взять три этих точки вместе, то получается какая-то маленькая энциклопедия вариативности вот такого вот, московского пейзажа. Вот такая маленькая вселенная, вот граница этой вселенной. В принципе, повтор – это какая-то важная территория русской культуры, российской или, может, современной культуры. То есть это не только вот с легким паром. Хотя тоже очень странно, да? Ведь из всего советского наследия выбрали в качестве каких-то таких святых мощей, которые на главный праздник выносят к народу, выбрали этот фильм. А фильм-то чудо, что там? Я не фанат. С какой-то женской стороны, он вообще кошмарный. Какой-то мужик с своим ключом приходит, открывает твою дверь в твою квартиру, ложится в твою кровать, съедает еду из холодильника. И притом по нему сразу понятно, что он жить-то будет с мамой всю оставшуюся жизнь. Это же очень странный фильм. Был такой целый цикл фильмов позднесоветских, к которым, возможно, на самом деле и с легким паром тоже относятся. Таких фильмов, в которых отсутствует арка. В классической драматургии, вообще в любом произведении, в кино, в частности, мы имеем героя в начале картины, с ним вот в точке А, и вот с ним происходят какие-то перемены, какие-то вот события, приключения, и вот он как-то меняется и становится кем-то другим в точке Б. И вот в позднесоветском кино были такие фильмы «Полеты во сне и наяву», например, или «Осенний марафон». Это ведь, то есть там герой выходит из точки А, с ним происходят какие-то приключения, какие-то мучения, страдания. Проходя по сердцам 3-4 хороших, замечательных, сильных женщин за фильм, остается по-прежнему мудаком. Вот у вас, и возвращается он в точку А. У вас женский взгляд, что это вот через какие-то вот именно разбитые женские сердца, но это все глубже. Мне кажется, это же, я не знаю, это довольно уникально, наверное, для драматургии, для кино, вот такое, что герой выходит из точки А и возвращается в точку А. Это как вот у этого, у Дня сурка последние 15 минут отрезать и 2 раза закольцевать вот его. Это же, какой-то совсем другой кинематограф, и он сложный, странный. Мой любимый фильм, какой-то первой половины моей жизни, который я просмотрел раз 700, наверное, знаю по кадрам, «Сталкер» Тарковского. И вот он на самом деле, он же из этой же серии. Конечно. Он уже на уровне притчи, он это просто суммирует прям вот эту территорию позднего совка, как вот. То есть там почти как в анекдоте, да, у тебя есть физик, лирик и художник. И вот они отправляются в смертельно опасное путешествие из точки А, и с самого начала заявлено, что точкой Б будет исполнение желаний, приблизившись к этой точке, они идут, нафиг, и возвращаются в точку А. То есть на самом деле единственный человек, который пытается рационально решить эту проблему, вот этого бесконечного окружения и отсутствие желания, отсутствие возможности реализовать какое-то желание, это физик. Единственное, что ему приходит в голову, рациональное решение – ядерной бомбой все это взорвать. То есть в каком-то смысле образ самоубийства там возникает, как единственный рациональный возможный выход из этой ситуации. Потому что у «Сталкера» же может быть и 2 серия, и 3. То есть они подумали, передумали, и опять пойдут, и опять отказались. То есть это же… Только героиня Алисы Фрейндлих будет все время страдать. Да, она все время будет его пилить просто, да. Но она не пилит его, она мучается. Ах, это окей. С мужского ракурса все-таки она его пилит, очевидно. Упомянутый вами «Полеты во сне и наяву» – это фильм, который в детстве привел меня в состояние какой-то крайней ярости. Я не понимала, почему все эти прекрасные женщины так по нему убиваются. Ведь он же ничего не может вообще. Кто он такой? Вот. И, возможно, появление вот этого героя, который из точки А... Это лишний человек в советском изводе. Он не лишний. Он в неком временном он все-таки... В петле времени? Да, он в петле времени, он сложнее, он не лишний, он как-то странным образом исключен из мира, но он полон страданий, к нему можно испытывать какую-то симпатию. Да? Но при этом он не герой. Он делает всех вокруг несчастными. И себя, в первую очередь. Я к чему все вообще это веду? К тому, что тема с возвращением вечным прошлого, может быть, это и есть наш русский вклад в мировую культуру. Именно это возникновение этого сюжета, может быть, все оно не зря, все оно ради движения из точки А в точку А.
И поэтому вернемся в начало, и поэтому вам кажутся важны повторы. Не захватывают. Но это немножко другое. В повторах есть какой-то комфорт, что ли. Там всегда есть подвох, что как все повторы, на самом деле не повторы. Там всегда что-то меняется. Мы же с «Легким паром» и этими старыми песнями о главном, мы же ждали возвращения истории в виде фарса, а она вернулась в виде трагедии. И мы не знаем никогда, каким будет этот повтор. Он всегда такой проблематичный. А здесь вот эти вот наши дома, которые мы видели сегодня? Да, здесь и повторы, но здесь в гораздо меньшей степени про повторы именно среди домов. Здесь таких картинок буквально несколько. Здесь больше странное безумие. Не знаю. Не знаю, найди 10 отличий, 10 картинок. Это единственный проект соавторства с Ксенией Бабушкиной мы делали вместе. А кто она такая? Женщина моя бывшая. Кто еще? С кем еще я могу в соавторстве быть? Я человек асоциальный абсолютно. У меня, да? Конечно. Вот это мне нравится. На самом деле мне нравится эта фотография. Ее вообще мало кто замечает. А в чем прикол? Ой! О, магия! Вот именно, в ней есть какая-то идея фокуса какого-то как бы. А куда она делась, эта труба? Просто ее нет. Потерли, что ли? Нет. В рамках именно фотографии это кажется чем-то невероятным. А там было очень просто. Я ехал как раз на электричке и увидел, что трубу разбирают. И просто ее сфоткал, а потом вернулся на это же место. И, собственно, есть труба, нет трубы. То есть это такой фокус, который не фокус. Это фокус. Но почему-то этого не ожидаешь, хотя это самое, что может быть обыденнее. Какой-то завод разбирают, и трубы тоже разбирают. То есть выходит, что когда вы идете, просто стоите на остановке, вы не смотрите никуда, вы смотрите всегда по сторонам. Или это случайность? Как попало. Тогда я целенаправленно искал какие-то разные способы сделать фотографии, которые будут, еще не знаю, фокуса какого-то невероятного. Но он часто какой-то сам себя объясняющий фокус. То есть весь этот проект вокруг фокуса крутился. Угу. Это, конечно, сводит с ума. А почему тогда схема? А у меня проблемы с названием, не знаю. Нет, на самом деле... Наверное, могу пояснить. Здесь есть некий такой эффект ощущения странности какой-то, который легко объяснить, если нарисовать, не знаю, схему, как это было сделано. Больше всего людей бесит тут одна картинка, сейчас я ее найду. Вот это. А как это? Конкретно в этом проекте некоторые фотографии зеркально развернуты, и вокруг этого есть какая-то дополнительная иллюзия. То есть здесь нету какого-то вмешательства именно в само изображение, там никаких элементов не добавлял, но некоторые зеркально развернуты, и за счет этого можно было конструировать какие-то очень странные, именно в симметричных частях города, в которые как-то симметрично построены, в них можно было находить какие-то совсем безумные комбинации. А в фотографии, в документальной вообще разрешено это делать? Нет. Хотя все этим пользуются. Разумеется, половина этих классических репортажных фотографий 20 века, они там очень часто зеркально развернуты просто для верстки. Я, наверное, не адресуюсь вообще к правилам фотожурналистики как таковой. Фотография для меня какие-то вопросы задает, но в том числе вопросы цветопередачи, еще что-то. Я не вижу так, как видит фотоаппарат. Угу. И, соответственно, мое вторжение в изображение, оно... адресован не к тому, как, что фотоаппарат так увидел, и я искажаю то, что увидел фотоаппарат. Фотоаппарат изначально видит не так, как видит мозг, и я это поправляю. iPhone тоже поправляет. В прямом эфире это делает, если накладываются определенные маски. Глаз видит точно так же, как фотоаппарат, но мозг уже картинку это обрабатывает, и поэтому мы одновременно видим там и тени возле мусорки, и где солнце падает ярко сейчас. Ни один фотоаппарат не видит, не может это одновременно показать. И тень, и лучик от солнца. А мы можем. И поэтому я никак не привязан к фотоаппарату. Если я считаю, что контрасты были слишком сильными, я буду там что-то светлее делать, темнее. И зеркальность – это тоже вопрос на самом деле. То есть мы же видим перевернутое зеркальное изображение, и мозг нам переворачивает это все. Первые 14 дней ребенок
почему не ориентируется, он видит все зеркальным перевернутым. Здесь это в виде шутки какой-то происходит, около шутки такой игры, где какой-то возникает вопрос, что это, когда это, где это, одно место или разное, одновременно или в разное время. Очень важный и очень дорогой мне ваш проект, который называется «Край», про то, где кончается Москва и начинается Россия. Это буквально край, да, но возник-то он вот по дороге из аэропорта в город, когда я много путешествовал по разным окраинам страны, проведя неделю в Магадане. Я прилетаю в Москву, еду, в Шереметьево. Я понимаю, что я вообще не понимаю, где я нахожусь, что это за места, я тут никогда не был. Вот этот МКАД условный для меня лично как будто был более удален, чем какая-нибудь Чукотка. И я стал ходить просто вдоль окраин, доезжал до конечной станции метро, просто стал ходить. И вот на краю города проявляется какая-то очень важная для меня вещь в фотографии, как раз появление границ. Что есть территории, которые функционируют по разным правилам. Что есть, например, город, там многоэтажки, между ними тротуары, детские площадки. Там это предполагает определенные правила, как там можно себя вести. А вот есть парк, тут чуть-чуть другие правила. А вот здесь, например, это уже не парк, здесь уже что-то другое возможно. И как-то люди себя по-другому могут вести. Они могут здесь шашлыки жарить, могут здесь загорать. Это незаметно для людей происходит, но на самом деле есть разные режимы функционирования городского пространства. И где-то оно уже перестает быть городским, и это уже больше в сторону леса. Да? А где-то, например, стройка заброшенная, и там тоже другой режим функционирования. То есть там же тоже люди, там какие-то граффитчики туда приходят, там дети, наркоманы. Здесь какой-то вроде как пустырь, а дальше красивый парк. А тут вообще МКАД, кромешный ужас, да, а там крокус. И все это какие-то разные для меня территории, очень разные, где очень по-разному я себя чувствую. И эти невидимые границы – это самое интересное, что мне нравится в пейзаже ухватывать. Какое-то существование разных пространств. Что вы очень хотели снять, но не смогли? Думаю, все, что хочу, снимаю. Были какие-то моменты, когда я не стал снимать или не снимал по какой-то причине. Но это немножко другое. Когда я снимал окраины, у меня очень много было таких каких-то заброшенных, каких-то оврагов, каких-то таких темных, каких-то странных мест, с такой энергией сложной, что там что-то тайное происходит. И один раз я случайно наткнулся, в общем, на сцену секса. Они не увидели меня. И это был отличный кадр. Они как-то отчетливо выделялись, свет, все деревья, эти горы мусора. И я был уверен, что я сниму, но мне нужен такой кадр, это круто же. И у меня руки не слушались, я не смог камеру достать. И я долго потом не мог понять, как же так, то есть у меня кадр-то отпечатался. Но потом я для себя принял версию, что так же, как и другими точками какого-то травматического какого-то периода, то есть я не хотел самой сцены, я хотел ощущения, что-то какого-то таинственного чего-то или запретного, что может происходить, но сама буквальная сцена, она бы как будто обесценила все, она слишком... это объяснение лузеров, я не смог сделать эту фотографию, я ее запомнил. А вы в Норильск прям специально ездили? Это была резиденция для Красноярской биеннале, да, достаточно такой... не проходной проект. В смысле, это как 2 недели я там пожил, и у меня была история. Мне так очень нравится смотреть. Было стало. Это, конечно, прекрасный город, он удивительный. Это полярный день. Я же ее 1000 лет не видел, эту книжку. А мне нравятся мои фотки. Я их готов смотреть и пересматривать. Это тоже ночь? Да, это все глубокая ночь. То есть просто солнце не садится. Это, наверное, моя любимая из этой книжки. Как это пластически она мне очень нравится. Не знаю, мне кажется, что вообще архитектура, тут вообще какое-то заброшенное, да, здание? Стройка, да, судя по всему. Она должна как-то помогать человеку радоваться.
Это, по-моему, очень радостный архитектура. Видите, как всё. Просто это другая радость. А вы вообще радостный человек? Нет, вообще точно нет. Сейчас вот как-то вот есть какой-то эффервесанс группы, и я как-то веселюсь, а так нет, я очень угрюмый, обычный, хмурый. Это вообще... Красота. Да, боль. А чего тут боль? Ну, Почему боль? Потому что вот трубы, из них капает что-то ядовитое. Ничего не растет, все умерли. Куски труб валяются. все и так умрут. И что? Ваша жена Алина Глазун – одна из самых модных и перспективных современных художниц в России. Как Да, вы я в познакомились? тени своей жены, мне кажется. То есть она как-то больший художник, чем я. А у вас есть конкуренция? Нет, настолько в разных сферах, и настолько разные поля, что нет. А как вы познакомились? Как-то вот уже познакомились. Когда я пришел про нее видео снимать. Собственно, очень банально. Вы еще и видео снимаете? Пытался, но забросил. Насколько важно иметь вот в эти драматические моменты рядом человека, которому ты доверяешь, и про которого ты точно знаешь, что он про тебя не настучит? Человек рядом – это сложная, проблематичная конструкция. Он не всегда помогает. Ты не всегда можешь быть уверен, что он не настучит, во-первых. Да. Но с Алиной немножко другое. Алина удивительно... Когда мы договаривались с вами об интервью, вы сказали, я посоветуюсь с женой. Дальше прошло 3 дня, и я так понимаю, что вы советовались. Нет, она мне сразу сказала, иди, а я подумал, не пойду, стремновато что-то, зачем, то есть мне так нравится моя как неприметность на улице все-таки, вот я хожу там, вдруг меня кто-нибудь начнет узнавать, то есть мне будет какой-то дискомфорт для этого, и вообще, сейчас в публичном поле появляться, это опасно, все-таки ко мне будут цепляться, ко мне будут, разглядывать меня под лупой, что я делаю и зачем. То есть нет, я не совещался 3 дня с женой, она сразу сказала, иди, а я поначалу решил, что я не пойду, но мне очень легко переносить нынешние времена, потому что Алина очень спокойный, стабильный человек. Ее единственное в жизни, что ее тревожит, это здоровье котов. По всему остальному она очень рационально подходит и очень конструктивно. Поэтому рядом с ней как-то очень спокойно. У нее больших проблем не возникает. Большая проблема – это что понос у кота. Это большая проблема. Это срочно надо нестись в клинику. А все остальное – это уже решаемая проблема. Насколько у вас котов? 2. Сейчас у вашего этого нынешнего 2-летнего, скажем, проекта, у него есть заказчик? Нет. Вам никто за эти фотографии вообще не платит деньги? А как вы зарабатываете? Как-то выкручиваюсь. Нет, это конкретно, то есть это мне не приносит денег, по сути, сейчас. То есть просто... Это просто, по сути, сбережения. Какие-то маленькие халтуры беру, да, иногда. Но вы не уезжаете, потому что вам интересно? Сложно так сказать. Я не уезжаю, потому что я не уезжаю. В том числе, потому что я пытаюсь как-то соотнестись со словом «интересно» в данном контексте, но я делаю какую-то заметную работу. Вы мне приглашаете ровно из-за того, что я остался здесь и что-то делаю важное. А как это назвать? Это интересно или там большую книгу, можно быть, напечатать? Мне сложно об этом судить. Но происходящее вызывает удивление, скажем так. И я на это удивление реагирую, да. И я его фиксирую. Не могу сказать, что мне интересно. Жизнь моя довольно скучная. И недавно мы с женой шли по улице. Там ломали 5-этажку, и от нее как раз остался ровно один такой высокий, как уступ, как скала 5-этажная. И мы увидели как раз последний момент, когда обрушается какой-то 5-этажный угол. И это гипнотизирующее зрелище. То есть просто, что что-то большое вдруг меняется в пространстве. И невозможно было оторваться. Мы там минут 40, наверное, простояли,
просто смотрели, как с пылищей все это, как просто это обрушается. Ну и немножко есть, конечно, сейчас ощущение какой-то загипнотизированности вот этим пространством, ну, которое не рушится, но оно как будто бы вот какие-то такие невероятные перемены происходят, которые непонятно где происходят. Ну, то есть они вот как будто здесь эпицентр, но вот на что конкретно я не могу указать. Я просто вот бегаю по городу и как будто вот пытаюсь вот этими 1000 кадров в день просто вот зацепиться. Я сейчас, наверное, не вижу, но где-то там есть. Я поэтому просто вот пробьюсь вот этими частотой кадров, где-то схвачу это. Понятно, что это какая-то там просто ерунда, как вот этот Яндекс.Панорама езжу и все во все стороны снимаю. Но да, наверное, я немножко как загипнотизирован этим происходящим, вырваться сложно уже. С помощью фотоснимка можно передать ощущение страха? Ну, может, наверное, да. То есть я, например, не смотрю сцены убийств или казни, или пыток, чего угодно, которых сейчас очень много в интернете. То есть я по тексту, если вижу, что будет такое видео или фото, я проматываю, я не смотрю. Я впечатлительный. То есть это отпечатывается где-то прямо на подкорке. Мне потом тяжело жить с такими изображениями. Они на всю жизнь прям вот очень ярко впечатываются. То есть это не значит, что я безразличен, но меня текст достаточно травматизирует уже. Это не ощущение страха, это просто травма какая-то. Вот где-то у меня будут выжженные нейроны. Я скорее про то, что сейчас, и это очень трудно объяснить людям снаружи, что люди в России живут вот в такой коробочке, из 3 стен из страха. Страх террористических атак, страх войны, страх государственных репрессий и страх того, что они окажутся задействованными в одном из этих 3 мероприятий. И этот страх, он вроде как чувствуется, а так его вроде и не видно. Мне вообще-то кажется, что где-нибудь половина населения ничего этого не чувствует. Огромное количество людей просто живут своей жизнью и там редко включают телевизор. Или как-то следят, но все для них как-то достаточно далеко, за пределами этой коробочки находится. Это потому, что Россия такая большая? Потому что люди очень разные, очень по-разному описывают свою жизнь для себя. Вот мы смотрим там телеграм-каналы какие-то, да, и вот у нас есть «Картина мира», катастрофа. А кто-то смотрит итоговый выпуск передачи «Время», там все достаточно жизнеутверждающе. То есть есть трудности, но мы их преодолеем. И у меня нет ощущения, что какая-то картина мира более правильная. Всем правильно быть внутри катастрофы, внутри какого-то страха. Тут каждый как-то справляется, как он умеет. И я думаю, что далеко не все чисто психически могут перенести такой уровень тревоги. Я не хочу, чтобы эти люди сходили с ума. У меня здесь была фотография. Рыбаки сидят на льду, их там довольно много, а сзади чуть дымится крокус. У меня нет к ним никакой претензии. То есть нет никакого вопроса к ним. Им нужно сфокусироваться на рыбе, на лунке, на этой. Да, мне их не в чем упрекнуть. А за себя вы боитесь? Нет. Что однажды кто-то, кто смотрит ваши фотографии, считает тот месседж, который станет опасным. Но это же непредсказуемая штука. Невозможно как-то рационально подгадать уровень риска. Разумеется, какой-то риск есть. В России же какой-то upper class, он не деньгами измеряется, а тем, что у твоих детей иностранный паспорт есть. Вот мой ребенок в Риге живет, мои родители в Таллине. То есть я большую часть этого рискую своим телом. Это риск, который я готов принять. Но ведь возможные репрессии, они как сумасшедшие с бритвой в руке. Сейчас есть ощущение, что на меня смотрят люди, и многие из этих людей сейчас сидят с блокнотом и с ручкой и записывают слова с целью вычленить из них смысл, да, за который меня можно взять за задницу. И многие из этих людей безумны. Это неизбежно, да, и для них, как с гиперсемиотизацией, у них возникнет очень много смыслов, которые я даже не вкладывал. Защититься от безумия невозможно. Даже если я буду молчать, все равно это риск. Если я что-то скажу, это будет риск. Я скажу одно, скажу другое, все равно будет какой-то риск. С какой-нибудь стороны обязательно прилетит. У меня нет ощущения, что я где-то вообще в мире сейчас могу спрятаться от этой ситуации. То есть я могу физически спрятаться, да, но это не значит, что для меня это будет безопаснее. Если я буду на каком-то пляже индийском, да, например, пить пиво
Ну, я сопьюсь за месяц просто. Ну, то есть я просто не буду приходить в себя. Я не смогу сбежать от этой ситуации. Присутствие, наверное, для меня более безопасно. Это вот мой способ как-то все это переносить. И понятно, да, с этим какие-то связаны будут риски. Но везде будут риски. У вас бывают депрессии? Конечно. Ну, я эмоционально нестабильный человек, да. Ну, Может быть, даже какая-то моя, вот, не то что принятие, а какая-то вот возможность находиться в России, в том числе потому, что мне кажется, что это территория какого-то неприкрытого безумия. А меня оно не пугает. Ну, вот там, не знаю, какой-нибудь политик пишет в Твиттере что-нибудь вечером странно, а я такой, что тут со мной такое что-то было, ну, там, как-то пару раз меня вот так вот накрывало, что-то вот похожее я припоминаю. Ну, то есть событиями, которые со мной происходили, я могу проводить параллели. Ну, у меня с детства какая-то война в голове, и мне вот что она внутри, что снаружи, ну... А что значит война в голове? Ну, как-то тяжело мне жизнь дается. Ну, не знаю, в широком смысле слова. Ну, а иногда прям совсем тяжело. Выберите, пожалуйста, милосердие или справедливость? О, Господи. Это абстрактные понятия. У меня с абстрактными понятиями не так все хорошо. Ни то, ни другое. Ну, как-то... И то проблематично. Это... Абстрактно для меня не существует ни милосердия, ни справедливости. Вот. Для меня есть какая-то очень конкретная ситуация, в которой есть какое-то измерение милосердия или справедливости. А абстрактно для меня этих понятий нет. Правда или безопасность? Безопасность. Свобода или стабильность? Свобода. Родина или истина? Для вас очень актуальный вопрос. Истина. Каким снимком бы вы хотели завершить тот проект, который вы начали в 2022 году? Этот проект должен закончиться вот с концом войны. Ну, то есть тогда он точно закончится. Но что, если он никогда не закончится? Или не закончится в моей жизни? Тогда мне сложно понять.